нас за это. Пока вы встречи ждали, закончилось уж лето, и осень наступила. Но чтоб развеять грусть, сегодня перед нами предстанет птица-гусь. Конечно же, в деревне вы видели гусей, и, к сожалению, гуси нравятся не всем. То громкий крик мешает, то их щипков боимся. Но мы советуем, к гусям давайте приглядимся. Их приручили египтяне 4000 лет назад. С тех пор гуляют рядом с нами. Но если в небо бросить взгляд, весной и осенью увидишь летящий там гусиный клин. Ведь гуси дикие зимуют подальше от снегов и льдин. В России, кстати, гусь домашний не так давно и появился. Всего назад 4 века в деревне нашей он прижился. Купцы, с Германией торгуя, гусей оттуда завезли. С тех пор российские крестьяне жить без гусей уж не могли. Пока своих не заведете, понять не сможете никак, что гуси могут быть порою попреданней иных собак. Ходить везде за вами будут и вам в работе помогать. Цветы посадите, они их мгновенно могут выдирать. По вновь проложенной дорожке прошествуют собой горды. Ну да, обкакают немножко, но в том ведь нет большой беды. Или вот если для рыбалки червей пойдете накопать, то здесь вам гуси тоже будут великолепно помогать. Червя, едва завидев кончик, так ловко дернут за него, так быстро червяка проглотят, вы не поймете ничего. Ну хватит нам правдивых шуток, хотим еще вам рассказать, что гуси родственники уток, что могут дикие взлетать на 7 и 8 километров, а иногда до 10. А вот домашние не могут свой вес на небо вознести. Конечно же, они способны на пару метров ввысь взлететь и расстояние метров 40 легко в полете одолеть. Но в теплые края едва ли такие гуси доберутся. Поэтому людьми в сарае для них удобства создаются. В ночи от лис и от ветров сарай надежно защищает, а днем-то гуси и по снегу с большой охотой гуляют. А знаете вы, что у гуся на клюве множество зубов? Они хоть мельче крокодильих, но для прополки сорняков на хлопковых полях, к примеру, прекрасно зубы пригодятся. Гусям ведь хлопок не по вкусу, а сорняки под ноль едятся. Конечно, гуси любят воду, ее забавно очень пьют. На пруд в любую непогоду они купаться побегут. Ведь тонкий жирослой их перья покрывает. Не промокают гуси, с них вода стекает. Свою семью все гуси очень ценят, верны и никогда ей не изменят. Гусак, гусынь и деток защищает, свое семейство чутко охраняет. И коль семье опасность угрожает, гусь на врага отважно нападает. И даже если враг его сильнее, гусь для семьи себя не пожалеет. Гусята симпатичные создания, пушистенькие желтые комочки, окружены заботой нежной мамы, любимые ее сынки и дочки. Вчера только яйца откинув скорлупу, гусенок уже завтра выйдет на тропу, которую его мама к пруду поведет, и без проблем малыш наш сразу поплывет. Мы долго еще можем о гусе говорить, но стих уже пора бы сегодня закруглить. Надеемся, теперь вы на этих славных птиц посмотрите иначе, не сморщивая лиц. А мы будем стараться теперь не пропадать и ровно раз в неделю стихи вам выдавать. А вы нас не бросайте, подписки нам нужны. И ваши лайки тоже, конечно же, важны.